Поэтому все, что помогает выжить, оно, оно все хорошо и правильно. Задача наша по выживанию подготовить людей. Первое, э, кроме, как сказал Иван Бех, кроме техники, мы готовим морально-воевые качества. Борьба со страхом это тоже воспитание морально-воевых качеств. Поэтому практически все занятия мы проводим на твердой поверхности. Человек как стоит, должен падать и не ждать, пока постелят маты. И человек упал. Гололед, не гололед уходит от этих повреждений. Раз тоже покажешь. В разных плоскостях падение перекаты вперед-назад. Спасибо. То, что мы работаем с оружием, опять же, страх убирает. Мы сюда принесли эти макеты, но если нам надо подготовить быстро качественно людей, работаем с нормальными штык или охотничьими серьезными ножами по технике немножко, сейчас мы покажем разбирание, <связь> разбирание. Стил, забрало, Что забрал? сбоку сбоку шею раз, уходим, приняли, ушли рычажок наружу, опять же контролируем пространство, нож взяли подъем Руку за голову, милиция. Самое простое, освобождение от захватов за руки. Очень сильный человек думает, что он захватил, и начинает что-то делать. Уход. Оп. Оп. И то, что мы делаем, может делать любой человек. Показываю медленно, что я делаю. Ухожу и локоть ложу в локоть другому человеку. Не руками, тазом подтягиваем, забираем и получается соскальзывание. Если очень опасный, может подскользнуть по колену. Если нет, мы его так. Смысл это удара сверху мы вам показываем. Медленно сверху линия. Мы уходим за. Видите, нож идет сюда. Нож идет куда шел. Мы ушли. Вытянули рычаг управления. Тут можно нож забирать и также уже работать. Наш принцип в том, что нож у человека еще раз сверху. Если у него есть, он ему пользы не принесет, но нам уреда тоже. Вот видите, я на очень маленьком месте сработал. Можно в коридоре, в лифте. Нож у человека, да? Но никакого пользы он ему не приносит. Видите? Вот идет управление. Пистолет использует, предназначен для того, чтобы на расстоянии приносить вред. Но некоторые люди думают, что ускорят донесение пули, если упрут человека куда-то и Ваша задача. Первое, что сделать, надо уйти. Ушли, прихватили, пистолет направлен на сюда. Если надо нам обезопасить от выстрела, мы уходим. И вот смотри, вот у нас палец, мы его делаем так, что на курок уже человек не нажимает. Что бы не хотел, он будет наживать мне на палец. Отсюда выводим сюда. Если это боевой пистолет, тут уже пальцы уже очень плохо. Вытягиваем. И вот рычажок вниз. Вот я уже ушел вниз, упал и тут на контроль. Двое человек схватил за шею за одежду как угодно. Можно, конечно, делать, как учат наставления в милиции, рычаг внутрь наружу делать. Но тут смысл в том, что Тут у него сила сконцентрирована. Мы работаем там, где силы нет. Видите? Еще. Посильнее. Посильнее, посильнее, посильнее. посильнее. То есть там, где нет концентрации еще. Тут можно работать, тут можно работать, тут можно работать. Отсюда работать. Вводим. Спасибо за внимание. Если что, если что.